Адрес. Вот по состоянию на 12 часов о, какой процент избирателей продукт? значит, это где-то порядка 75 человек, ну, 15 процентов где -то. У нас буквально на, за один день собралась комиссия первый раз и провела все протокольные заседания. И также сама предприняла все меры для организации выборчего процесса, так сказать, у нас. Изначально попав в жеребьевку, Голова комиссии, возраст кого ну, с 31 года рождения, ну, это практически, ну, неправильно, я считаю. И также самая вторая голова чуть-чуть помоложе стала, 44 года. И тоже она, ну, тяжело, так, таким людям при такой нагрузке. И поэтому уже в последний момент сделал, при, прислал нам по квоте, от, ну, квота по голове другого человека, и, так сказать, исполняя обязанности головы. Я верю, что команда Петра Порошенко, нашего президента хорошая команда. По состоянию на 12 часов дня проголосовало 130 человек, это 16 процентов. Ну были жалобы, что нет линии, не поддерживая никакого кандидата. Если бы они изменили, пенсию добавили людям, а то было бы хорошо. В нашей да жизни, работу дали людям. А что можно изменить в нашей жизни? Возможно, а На в нашей наших жизни. детей возможно что-то изменится. Понимаете? Хорошо было бы, если бы добавили пенсию людям и работу дали.